ребята, привет, народ! Сегодня с вами агитбригада детского дома Росток. Пожарных, юных, активных, смелых, красивых, умных, в делах умелых. В команде нашей очень много и задора, и огня. И, поверьте, называют нас отважными не зря. Места нет у нас капризом, а живем мы под девизом. Правила безопасности соблюдай. И друзей направляй. Сам умей огонь тушить и ребятам покажи. Раз, два, три, четыре, три, четыре, раз, два. Кто шагает дружно в ряд? Юных пожарный надежный отряд. Мы юные пожарные, мы с детства любим труд. И наш отряд дружинников жар птицу зовут. Пожарная дружина, мы ребята хоть куда. Правила пожарные напомним вам всегда. Что делать при пожаре, при дымовом ударе. И как огонь унять, должны мы твердо знать. Что делать при пожаре, при дымовом ударе. И как огонь унять, должны мы твердо знать. Дюб, юная дружина, но не стоит забывать, чтобы огня не испугаться, должны мы с детства приучаться. Мы малышам нашим преподадим урок, как обращаться с огнем, должны они знать прок. Пожарная безопасность доступна для маленьких, должны они правильно действовать в условиях окружающих. Мы вам приехали на час. Привет. Бонжур! А ну скорее встречайте нас, вам трудно повезло. Ну-ка все вместе, уши развесьте. Слушайте внимательно, это занимательно. Правила пожарные без запинки знайте. Правила пожарные строго соблюдайте. Правило первое. Для забавы и игры спички в руки не бери, сам костры не разжигай и другим не позволяй. Правило второе, легко запомнить можно. С электроприборами будьте осторожны, уходя из дома, проверь, не поленись. Все выключил, вот здорово, теперь шагай за дверь. Третье правило простое. Газ на кухне и утюг не включай, сам юный друг. С ними будь ты осторожен, ведь от них пожар возможен. Правило четвертое. Обеспечьте надежное хранение веществам, подтвержденным легкому воспламенению. Дома много есть флаконов, не духи, одеколоны, освежители, лаки, краски, все они взрывоопасны. Если видишь этот знак, осторожно, рядом враг. Правило пятое, самое важное. Если что-то загорится, если вдруг пожар случится, по тревоге как один, позвони по номеру 01 и пожарному сообщи по телефону, где горит и что горит, и кто об этом говорит. Запомни, друг, ты не один, спасатель, рядом звони 01. Бдительный будь и не забудь, чтоб не случилось пожара. Правила знать, их выполнять и каждый раз повторять. Мы с огнем не играем и во всех предупреждаем. Если вдруг у вас беда, 01 звони тогда. А еще мы раздаем листовки и памятки по правилам противопожарной безопасности. Прочитай, дружок, их внимательно и правила соблюдай все. Обязательно. Уважаемые ребята, если беды не хотите вы, напоминайте почаще всем, что огонь опасен всего на свете. Он врагом миг может стать, если решите с ним поиграть. Если огонь разозлится, нет ли огня границы? Нет огня спасения, ни города, населения. Если огонь разозлится, небо взлетит, как птица. Крылья и пламя машет, огненный танец пляшет. Будьте бдительны, дети, с огнем, сила мощная кроется в нем. Пусть
огонь дает тепло и свет, а пожаром ответим Нет! Вместе мы дружина, рвемся смело в бой. Мы отряд «Жар-птица», выбор за тобой. Быть пожарным это просто. Говорит нам кое-кто. Надо смело быть и верным, надо жить, любить безмерно. И всегда во всем быть первым, хоть порой и нелегко. Пожарное дело, Для крепких парней. пожарное дело, Спасение людей. пожарное дело, отвага и честь. Пожарное дело. Так было, так есть. Восток борется с огнем, быстро тушит пламя. Мы пожарными зовем и гордимся вами. Если вспыхнул магазин, дом или больница, позвоним мы 01, помощь тут же мчится. Пожарная команда, враг огня, враг огня, враг огня. И никого в проблемах не винят, не винят, не винят. Сквозь пламя пробивается и дым, и сквозь дым, и сквозь дым. Спасает ежедневно от беды, от беды, от беды. Пожарная команда, враг огня, враг огня, враг огня.